Я Бойкова Нина Дмитриевна. Посвящаю стихи моему отцу, который прошел 4 войны. Монгольскую, финскую, отечественную и 9 дней успел еще на японскую. Отгремели фанфары победные, по домам возвращался солдат. Горько плакали женщины бедные, похоронки у многих лежат. Сколько слез тогда было и радости. Мой отец возвратился живой, и остался таким он до старости. Груз в медалях и бравый такой. Гимнастерку на гвоздик повесили, к ней тянулась я детской рукой. Медаль трону, звенит она весело, но казалось, что пахнет войной. За что такие награды высокие? Я спросила тогда у отца. Он ответил, за битвы жестокие, где солдатскому подвигу нету конца. Не забыть нам те годы военные, никогда не вернуть и солдат. Ну а марши и песни победные до сих пор в моем сердце звучат.